Жар-птица и морская дева. Когда-то давным-давно жили в одной деревне муж и жена. Были они бедные, бездетные, и не было у них 5 детей. Но ведь и бедный человек наследника иметь хочет. И послала им, наконец, судьба сына. Пошел отец кумовьев искать, так кто бедняку крестить пойдет? Понурив голову, плёс он домой, и вдруг встречает неподалеку от своей избы старика нищего. «Что это печальный такой?» — спрашивает нищий. «Да как мне не печалиться? Жена сына родила, а в крестный никто не идет», — отвечает отец. «Если хочешь, я к тебе в кумовья пойду, но ведь я нищий, и дарить дитя мне нечем. Правда, есть у меня 7 крейцеров», — молвил старик. «А нам ничего и не надо», — отвечает отец. «Мы тебе и так рады будем. Ступай домой, а я буду вас у костела ждать», — сказал нищий. Пошел отец домой, похвалил жене, что нашел наконец кума. Нарекли мальчика Янка. Старый нищий положил в колыбельку младенца последние 7 крейцеров, благословил его и исчез. Родители, даренные 7 крейцеров, спрятали и решили, как бы им туго не пришлось, этих денег не тратить. Да только с той поры, что появилась на свет Янка, дела у стариков пошли в гору. Яник рос не по дням, по часам, и вырос из него красивый парень. Родители в нем души не чаяли, сын тоже стариков жалел. Но как подрос, потянул его из дому. «Дорогие родители, — сказал он однажды, — вы меня вырастили, селенкой Бог не обидел. Голова на месте, пора мне самому о себе позаботиться. Отпустите меня по белу свету походить, людей поглядеть и себя показать». Огорчились родители, услыхав такую речь, плачут. Сын отговаривает: «Ох, не плачьте, дорогие родители. За меня не бойтесь», — утешает их Янка. «Ведь я через год, через 2 вернусь и стану вашу старость лелеять». Поняли родители, что его не удержать. Дали свое согласие и начали помаленьку в путь готовить. Вдруг откуда ни возьмись, появился у их ворот старый человек. Стоит, держит за узду прекрасного коня и спрашивает: «Не купите ли коня?» «А что твой конь стоит?» — поинтересовался отец. 7 крейцеров, — отвечает старик. «Купи его, Янку, у тебя есть 7 крейцеров». «Ты их при крещении получил», — сказал отец. «Янка деньги принес и отдал эти заветные 7 крейцеров старику. Старик передал ему коня и исчез. Янка от радости чуть не пляшет. Накормил коня, вычистил, а потом простился с родителями, без задержки поскакал прочь из родного дома. Они уже далеко отъехали. Так вдруг говорит ему конь: «А теперь гляди в оба, как ударю я озимь копытом, смотри, не проворонь». Удивился Янка, что конь говорит человечьим голосом. Собрался был ему ответить, но конь остановился, стукнул копытом, и засиял на земле яркий огонек. Янка нагнулся, видит, это не огонек вовсе, а золотое перо. «Взять перышко?» — спрашивает Янка коня. «Бери, бери! Это перо непростое, с крыла жар-птицы. Бери, да спрячь получше. Поначалу он тебе принесет горе, а потом радость». Янка поднял перо, завернул его в платок и спрятал за пазуху. Поскакали они дальше, добрались наконец до королевской столицы. Мимо дворца едут, а король из окна выглядывает. Видит, ладный парень на коне сидит, спрашивает: «Куда путь держишь?»
По белу свету еду, счастье ищу, отвечает Янка. Может, мне послужишь, не унимается король. А чё ж не послужить, коль наймете? Только без коня никуда не пойду. Бери коня, согласился король. Давай, по рукам. Явился Янка во дворец и поступил на королевскую службу. Позвали его на королевские конюшни за 6 конями ходить. Янка своего коня тоже там поставил в королевскую конюшню. Рядом с ним в дальнем уголке спал. Стал Янка за конями ходить, и они день ото дня становились все прекраснее. Шерсть блестит их, как шелковая, грива не спадает золотыми волнами, глаза огнем сверкают. Король был новым конюхом доволен, знай, Янка нахваливал. Но завистливый челядь покой потерял, никак не поймет, что это с конями происходит. Ведь и кормит их Янка не лучше, и ходит за ними не больше. Что тут не так? Особенно один королевский слуга Янка ненавидел. И из себя выходил, что король к Янку благоволит. Решил завистник выследить, что это Янка с конями делает. Однажды вечером забрался он в королевскую конюшню и спрятался там в углу в копне сена. Сидит, ждет. Когда совсем стемнело, Янка вошел в конюшню, свет не стал зажигать, ворот на замок, из-за пазухи белый платок достает, а в нем золотое перо, жар птицы завернуто. Положил платок на окно, раскрыл, и в тот же миг вся конюшня озарилась ярким светом. А Янка снял шапку, повесил на гвоздь, скинул кафтан, и давай коней чистить, хвосты и гривы расчесывать. А сам веселую песню поет. Кончил дело, завернул золотое перо в платок и лег спать возле своего коня. Когда рассвело, вредный слуга вылез из стога, увидав, что Янка крепко спит, схватил перо вместе с платком и, крадучись, выбросил из конюшни. Наступил день, и слуга поспешил к королю. Отдал ему золотое перо и доносит, где его заполучил. Король его выслушал, велит себе Янка звать. Перо королю понравилось. Если одно перышко так светит, как же должна быть прекрасна целая птица. Явился Янка перед королевские очи. Король на него так строго взглянул, как Наталья Васильевна, и гневно молвил: «Как ты посмел утаить от меня золотое перо, жар птицы? За это ждет тебя смертная казнь. Не велите казнить, велите миловать. Я и не думал, не гадал, что это перышко может вам так понравиться», — оправдывается Янка. «Если принесешь мне жар птицу, я тебя прощу, а не принесешь, с головой простишься», — сказал и повернулся к Янке спиной. А Янка горько заплакал и побрел к себе в конюшню. «Какое тебе горе, Янка, почему ты плачешь?» — спрашивает его верный конь. «Как же мне не плакать, дорогой мой конек, коли приказал мне король достать жар птицу? Если не достану, полетит моя головушка с плеч долой. Где мне найти эту жар птицу? Ведь я тебе говорил, что сначала перышко принесет тебе горе, а потом радость. Не плачь, я тебя в беде не оставлю, ступай». Попросил короля корыца с золотой пшеницей и шелковую сетку. «Собери с собой еды побольше, садись на меня, отправимся в путь». Пошел Янка к королю, золотой пшеницы, шелковую сеть просят. Король повелел выдать.
Когда все было готово, взвалил Янка поклажу на коня, забрался сам и поехал со двора. И вот уже королевская столица осталась позади. И это немного дней, миновали высокие горы, широкие долы, добрались до Золотой скалы. Тут конь остановился и говорит: возьми сеть и золотую пшеницу, да заберись на скалу. На самом верху увидишь колодец. К этому колодцу каждую ночь прилетают на водопой жар птицы. Рассей вокруг колодца золотой пшеницы. Птицы прилетят, станут пшеницу клевать. Ты быстрее сеть накидывай, одну из них лови. Поймаешь, немедли меня зови. Как конь велел, так Янка и сделал. Взял пшеницу и сеть и полез на Золотую скалу. Добрался до верху только к вечеру. Наверху был колодец, а в нем чистая, как хрусталь, вода. Янка насыпал вокруг колодца пшеницы, лег на землю и стал ждать. Около полуночи вдруг вся скала светилась, словно над ней солнышко зашло. Это прилетело жар птицы. Молнии ринулись они вниз к колодцу, увидев золотую пшеницу, набросились на нее. Из-за каждого зернышка дерутся. Янка долго любовался прекрасными птицами, дыхание затаил, чтобы не спугнуть. А тут одна из них, самая прекрасная, к нему подошла. Янка кинулся на нее, схватил за ногу, набросил сеть и, чтобы умочь, начал задавать своего коня. И в то же мгновение появился рядом с ним конь. Янка скочил на коня, побежал к себе птицу и быстрее ветра помчался в королевский дворец. Остальные птицы на Янка набросились, хотят крылья беда смерть забить, клювами заклевать. Наверное, конь еще быстрее помчался и спать Янка от верной гибели. Тот обрадовался король, когда Янка в замок вернулся и жар птицу с собой привез. Он богато дарил Янка, а жар птицу приказал посадить на золотую жердочку и кормить золотой пшеницей. С той самой минуты, что Янка жар птицу привез, владелец, слуга ни о чем другом не помышлял, как только Янка погубить. Однажды прогуливался король вокруг жар птицы. Ходит, остановился и говорит коварному слуге: на всем белом свете нет ничего прекраснее, чем эта птица. Есть ваша королевская милость, поспешил заверить слуга, радость случая насолить Янка. Где? Кто? Изумился король. Да вот нам Янка рассказывал, что в синем море живет прекрасная дева, прекрасней которой нету в целом свете. Запали в королевское сердце эти слова, и стал он тосковать по прекрасной деве. Никто не может ее поймать, продолжает слуга, но Янка хвалился, что будто для него это сущая безделица. Ах так, позвать сюда Янка, закричал король. Помчался подлый слуга за Янка, радуется, что теперь от Янка навсегда избавится. Почему ты от меня морскую деву утаил? Гневается король. Ступай, и чтоб была у меня морская дева. Не придешь, станешь на голову короче. Баста! Хотел бы у Янка сказать, что ничего про морскую деву не знает, да король не дал ему слова вымолвить. И выдал из комнаты, приказал в путь отправляться. Заплакал Янка и побрел в конюшню. Ты что плачешь, спрашивает его конь. Ах, дорогой мой конек, как же мне не плакать?
Ведь посылает меня король за морской девой. Если не привезу, велит меня казнить, пожалуйся, Янка, не плачь. Я тебе помогу, хотя это дело нелегкое. Только прежде попроси у короля белый, сшитый золотом шатер, да золотой стол и драгоценные безделушки золота серебра. Еще прихвати с собой фуяру. Когда все получишь, запасайся провизией в путь, Янка. Пошел Ян к королю, попросил все, что конь велел: шатер, столик, безделушки, еду. Король приказал выдать. Погрузил Янка все на коня, забрался сам и без промедления отправился в путь. Ехали они через горы и долы, через широкие просторы, ехали много дней, пока не добрались до моря. Ну вот, мы у синего моря, сказал конь, и не остановились на морском берегу. Теперь спускайся вниз, да сделай, как я скажу. Прежде всего раскинь на берегу шатер. В шатре поставь золотой столик, а на столе разложи драгоценные безделушки. Потом садись возле шатра и жди. Каждый день в полдень по морю в своем золотом челне катается морская дева, дочь морского царя. Как увидишь ее, начинай играть на фуяре, да погромче, он тебя слышит, он тебя услышит. Пусть плывет вместе со своими подругами к берегу, станет тебя расспрашивать, кто ты и откуда. Ты говоришь, ты купец, что в шатре у тебя есть драгоценные безделушки. Не хочет ли красавица на них поглядеть? Она войдет, станет вещицы разглядывать. А ты не зевай, хватаю за правую руку и скорее зови меня, сказал конь и в лес ускакал. А Янка отправился к морскому берегу и раскинул там белый шатер, шитый золотом. В шатре поставил золотой столик, а на столике разложил драгоценные безделушки. Потом взял фуяру, уселся перед шатром, глаз с моря не пускает. Полдень видит, далеко в волнах что-то блеснуло, будто золотая уточка плывет. Но этого не уточка, а золотой челн. А в нем морская дева сидит. Ее подружки серебряными веслами гребут, к берегу приближаются. Янка морскую деву приметил, заиграл на фуяре. Удивилась морская дева, никогда она еще такой чудесной музыки не слыхала, и захотелось ей узнать, кто это так прекрасно играет, уж не мой ли Василек. Она приказала подружкам грести к берегу, видит возле золотого шатра красивый юноша сидит. Ча он приблизился к самому берегу, Янка подошел, почтительно поклонился, а на вопрос морской девы, кто он, откуда явился, куда путь держит, отвечает: я купец из чужедальной страны, из деревни Терехова. Если хочешь войти в шатер, то входи, погляди там мой товар. Есть у меня украшения драгоценные, может тебе что и понравится. Придился Янка расхваливать свое добро. Недолго колебалась морская дева, вошла вместе с подружками в шатер, а вступили они за золотой столик, глаз не могут отвести от драгоценных безделушек. А Янка не мешает, своего чаша дожидается. Повернулась к нему морская дева лицом, спрашивает, сколько он за свой товар хочет. А Янка вместо ответа берет ее за правую рученьку и коня своего кличет: Васька, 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 Васька. Конь тот же миг перед ним появился, и Янка, обняв красавицу,
вскочил на нее и прочь помчался. Пока подружки опомнились, до морского царя на помощь позвали, Янка с принцессой был уже за горами с домами. В королевском дворце поднялся переполох, когда Янка вернулся и деву красоты невиданной с собой привез. Король на радостях голову потерял, не знает, как Янка благодарить. Но Янка королевской милость не желает, подарком не радуется. Уж очень ему самому морская дева по сердцу пришлась. А уж как она умела топать своей козлиной ножкой, сколько грации было в этом подстукивании. Да и морская дева с той поры, как в королевский замок попала, загрустила, молчит, не улыбает, ни с кем говорить не желает, и лишь печально бродит по королевским покоям. Очень печально. Королю ее грустный вид не нравится, а как горю помочь, что сделать, чтобы прекрасный дам повеселел, не знает. Хоть и стар он был, но красавицу морскую деву полюбил всей душой и все спешил поскорею свадебку сыграть-то, свадебку. Спрашивает он как-то, в который там уж раз, когда же наконец будет их свадьба. А морская дева отвечает: не пойду я за тебя, ведь ты старик, а я молодая. Мои щеки цветут, как розы, твоя ж голова снегом запорошена, не могу я тебя, старика, полюбить. Ой, я несчастный, не могу же я ведь снова сделаться молодым, принялся прочитать король. Достань живую и мертвую воду, и вмиг снова станешь молодым, говорит ему морская дева. Крикнул король слугу и приказал живую и мертвую воду хоть из-под земли достать. Завистливый слуга, тот самый, что Янка извести хотел, пошел было, да тут же вернулся и говорит: нету нигде живой и мертвой воды, где взять никто и не знает. Опечалился король, а слуга им нашел, то есть, чтобы Янка за ней послать. Повелел король Янка к нему явиться. Янка! И приказал любой ценой добыть живую и мертвую воду. А если, говорит, через 3 дня не будет воды, ни живой, ни мертвой, велю тебя разрубить на куски. Бедный Янка весь в слезах вернулся в конюшню. Что ты, Янка, опять не весел? Спрашивает его верный конь. Ах, дорогой мой конек, как же мне не грустить, не печалиться, если король посылает меня за живой и мертвой водой, если не добуду, велит меня на куски разрубить. Не бойся, Янка, я тебе помогу. Только прежде попросил у короля 2 маленькие скляночки, да такие легонькие, чтобы птица их на себе унести могла. Обрадовался Янка, вернулся к королю, попросил 2 склянки и приказал король немедленно изготовить 2 легких сосуда из бычьих пузырей и вручил их Янка. Уселся Янка на коня и помчался быстрее ветра. Добрались они наконец до дремучего леса. Тут конь остановился и велел Янка слезть. Янка спешился, а конь ему говорит: спрячься за тот бук, а я лягу на землю и притворюсь мертвым. Прилетят вороны, захотят мною поживиться, гляди, вон там на дереве сидит пара старых воронов с своим вороненком. Только они на меня набросятся, ты птенца, слышь, птенца хватай. Старые вороны перепугаются, начнут просить, чтобы ты их птенца отпустил. Но ты не соглашайся, говоришь, что убьешь его,
если не принесут те живой и мертвой воды. Дай пузыри, а враненка держи покрепче. Спрятался Янка за дерево, а конь улегся на землю, лежит, не дышит. Через минуту вороны слетели вниз, уселись на коня, собираясь полакомиться. Тут Янка из-за бука выскочил, накрыл враненка шапку. Ах, добрый человек, не убивай нашего птенца, мы тебе добром отслужим, стал умолять ворониха. Я отпущу вашего птенца, если вы принесете мне живой и мертвой воды. Принесем, принесем, в один голос закричали вороны. Кар, кар, кар. Янка дал каждому по пузырьку, вороны взмыли ввысь и исчезли. Вороны улетели, а конь поднялся на ноги. Янка крепко держал враненка, ожидал возвращения старых птиц. Прошел день, прошла ночь. На второй день утром с востока прилетели два ворона и спустились прямо к Янке. У каждого в клюве пузырек. Взял у них Янка пузырьки, но прежде чем вернуть вороненка, разрубил его пополам и сбрызнул сначала мертвый, потом живой водой. Вороненок взмахнул крылышками и полетел вслед за родителями. А Янка сел на коня, и тот, словно ветер, помчался домой. Янка поставил коня в конюшню, погладил, поцеловал, поблагодарил за верную службу, а сам пошел к королю. Король от нетерпения из угла в угол шагает, и Янка ждет. Отдал Янка королю пузырьки с водой, живой и мертвой, а король передал их морской деве. Дева в одной руке пузырьки держит, а другой снимает со стены острый меч, протягивает его Янка и говорит: ну, король, опустись на колени, Янка тебе голову снимет, а я омою его этой водой, и станешь ты снова молод и красив. Испугался король, не хочет, чтобы ему голову снесли, тоже не дурак. А дева говорит: не бойся, гляди, я велю Янка на колени встать, а ты ему голову снесешь. Король согласился на это сразу. Янка без страха опустился на колени, и король, не колеблясь, снес ему голову с плеч долой. Удар меча обрушил, и хрустнут позвонки, и кто-то бросит душу в размах моей руки. Морская дева омыла голову мертвой водой и приставила, и тут же с живой водой сбрызнула. Вскочил Янка на ноги, стал он еще красивее, чем прежде. Только золотая полоска на шее осталась. Увидал такое дело король, перестал бояться, опустился на колени, Янка меч протягивает. Янка засомневался было, но дело приказала. Он послушался, взял меч и отрубил королю голову. Принцесса подала ему мертвую воду, чтобы он голову обмыл и к плечам приставил. А пузырь живой поскорее из окна выкинул. И не поднялся больше король на ноги. Помер. А морская дева велит немедленно всех придворных звать. Собрались придворные, тут она и говорит: вот мой жених, а ваш король. Стали все радоваться, коварный завистник, увидав, что Янка стал королем, кинулся из замка бежать, только пятки сверкают. Янка поспешил к своему волшебному коню, да только нигде не нашел своего друга. Волшебный конь исчез навсегда. Янка женилась на морской деве. 5 на 10. Сказка про двух лодырей. Это лодырь мой знакомый, а зовут его Еремой. Это брат его родной, а зовут его Помой.
У обоих есть работа, да работать неохота. Говорит Фома сейчас, а Ерема через час. Загорелся ночью дом, из-под крыши дым столбом. Встань, Фома, проснись, Ерема, дом пылает, как солома. Говорит Фома сейчас, а Ерема через час. Что у вас за кутерьма? Что вы спятили с ума? Петухи еще не пели, пастухи еще в постели. Разбудите завтра днем, мы огонь водой зальем. Из пылающего дома первым вынесли Фому, а потом уже Ерему, угоревшего в дыму. Вышли братья на охоту, зашагали по болоту. То ли вышли погулять, то ли уток пострелять. Прогуляли 3 суток, увидали стаю уток. Говорит